Включил. Всем добрый день! Вы на канале Боженит, Омская область. Сегодня у нас погода испортилась. Ну, я так понимаю, что первый раз за всю зиму, что у нас нет солнца. Наступил месяц март, а к нему привязана такая пословица. Наступил марток, одевай 7 порток. Вроде как на улице тепло, там 3 или 5 градусов, но ветер сильный вообще и метет, такая вот метель началась. Переход с зимы на весну. Зимой это вообще солнце светило, было хорошо. Вчера буквально разговаривал с родственниками, увидели меня они на ютубе. И высказывают мне свои отзывы. Ой, столько навоза, столько работы и тому подобное. Блин, что здесь особенного? Абсолютно ничего особенного нет. А что, легче работать на производстве? Ходить, значит, по сменам на завод, в первую и вторую работать по 12 часов. Так работает-то на дядю, на компанию, которая за границей. А я-то работаю на себя. Сразу щенков покажу. Щенки у нас подрастают. Ну-ка, ухи. Ах ты, блядь. Скоро поедете к новым хозяевам. Ладно, я буду работать. Значит, а вы смотрите. Что есть особенно? Ну, переночевали корову в сарае. Утром сейчас вышел, вывез навоз. Какой это навоз? Это у вас в городе, в туалете, в канализации. Там точно навоз. А это обыкновенная трава, просто переработанная коровой. Я никакого ни запаха, ничего не чувствую. Идите. Подальше иди. Коров напоить, что проблема что ли? Ну выкинул шланг, перемерзла вода в сарае. Взял шланг, выкинул, подключил. Сейчас они подойдут, все напьются. Ничего здесь особенного нет, тяжелого. Закрой, а то корову надо поехать. То навоз куда? Что, далеко его вожу, что ли? Вот до ковша трактора довез. Выкинул. Ну сколько? Ну 3 телеги будет. Руками дальше ничего не делаю. Потом заведу трактор. Значит, вывезу. Ближе подойди. Коров кормить, что особенного? Ночью переночевали они в сарае. Сейчас вот все подходят к сену, сено едят. Ничего не вилами не таскают. Ну, конечно, поправляю, если не раскидывают. Это у нас кто отелился, там бык стоит. А здесь и молодняк. Ну, в общем, слабых мы под навес загоняем, которых не дают им есть. А кто собрался телиться, или свежие отельные, те, конечно, в сарае стоят. Всех не выгоняем. Ладно, пока я сейчас до конца здесь все из сарая вытащу, воду уберу, заведу трактор, покажу дальше. Пока прерывай. Вот немножко. Сразу, пользуясь случаем, передам привет Андрею Голубе. Это омский дальнобойщик, ездит на «Газели» по России. Тоже, значит, ведет свой влог. Андрей, привет. Я тебе скину ссылку на свой канал. Если интересно будет, посмотришь. Читаю, вижу, как это самое, там тебя спрашивают, что и как, там технические данные, значит, о доходах и тому подобное. Слушай, вот я посмотрел, мне иногда тебя жалко. Не в том смысле, что ты... Я понимаю степень ответственности, осознаю, какая-то тяжелая физическая нагрузка управлять, быть участником дорожного движения, управлять машиной. И потом нести какой груз у тебя за спиной, как, значит, материальный, какой ты несешь ответственность. Все эти страховки, это ничего не покроет. Остальным тоже, я не знаю, но
Вот я до обеда, ну сколько я тут работал, ну 2 часа. 2 часа поработал, значит, и все, после обеда я свободен. Я могу лечь на диван, посидеть, полежать, поспать, телевизор посмотреть или с компьютером там позаниматься. Я ролик этот свой выставлю обратно через аккаунт жены, пока, ну не заморачивался с этим, пока с браузером. На канале у меня будет этот влог, и ладно. Сейчас я, в общем, болтать зря не буду. Пошел я, значит, навоз догружу, показываю, чем я занимаюсь в рабочие будни. Догружу навоз до конца в телегу, его не в ковш, заведу трактор, вывезу. И все, я свободен. Накормил, напоил, вода стоит. Вот я до вечера буду это самое, значит, заниматься уже своими делами. Конечно, с меня тоже могут спросить, тоже есть ответственность. Но какая ответственность? Если пожалуется кто-либо из обосравшихся, ну так я могу показать этикетку, значит, на которой есть на молоке, где красным написано, что некипяченое молоко пить нельзя. Если ты его не прокипятил и выпил, так это твоя проблема. Ну, дай бог, до такого не доходило. Степень материальной ответственности не такой уж высокий, как у тебя. Ладно, не будем болтовней заниматься. Метель сегодня. Так. Всех разогнал. Часть скотины под навесом стоит. Там места мало, не хватает. Назад смотрю, чтобы ничего не сломать. Вот, вперед теперь.
Конечно, с экшн-камерой намного удобней. Качество хреновое. Бежит сволочь. Забралась. Нет. Вон, блин. Ой, собака сзади. Паразит, блин. Блин, паразит под трактором, нахуй. Любопытный, блин. Сейчас я пойду закрою. Выскочит. все, ладно, основную работу я сделал. Кому было интересно, подпишитесь на канал Божениты. Значит, если понравилось, поставьте лайки. Ладно, пока. Что ты толкаешься? Что ты толкаешься? Иди сюда, чтобы ты в кадр попал хоть немножко. Иди сюда. Не дает мне. Спокойно, спокойно. Ну ладно,
на сегодня. Основную работу я сделал. Значит, коров напоил. Вода стоит в бочках. Накормил. Навоз я вывез. Ковш пустой. Не толкайся. Ковш пустой. Трактор поставил. Там у меня тосол. Ничего страшного с ним не будет. Все, эти подходят, едят сами. Все, до обеда все сделано, я свободен, могу заниматься своими делами сегодня. Ну, вечером тут. Сволочь, утащил у меня голицу. А, шапку утащил. Ну-ка, давай шапку сюда. Шапку, давай, моя шапка, давай сюда. Шапка моя рабочая, давай сюда шапку, давай. Кузя, а ты куда мимо пошел?